Всегда росли простые, скромные цветы. У них было мало лепестков, и они занимали мало места. А этот пророс из зерна, занесенного неизвестно откуда. Вкусы рос и рос. И вскоре на нем появился бутон. И вот однажды утром едва взошло солнце, лепестки раскрылись. Ах, я на силу проснулась! Да, правда. Извините, я родилась вместе с солнцем. Да, моя удивительная гостья не страдает избытком скромности. Кажется, пора да. завтракать. Будьте добры, позаботьтесь обо мне. Да, конечно пусть приходят тигры, я не боюсь их когтей. На моей планете тигры не водятся, и они не едят траву. Я не трава! Простите меня, пожалуйста. Это же ширма. Я хотел пойти за ней, но не могу же я вас не дослушать. Вот ширма. Надеюсь, она вам подойдет и будет защищать вас от сквозняков. Не, она так упадет. Пусть на голову. И Не забудьте полить мне перед заходом в Моему нежному стебельку нужна влага. Она делает это так, будто специально. Хочет, чтобы меня мучила совесть. Она постоянно недовольна и требует много внимания. Я и так стараюсь изо всех сил. А она, ой, не могу больше выносить этих капризов. Она красива, но это не дает ей права. Вот улечу завтра странствовать с перелетными птицами и не вернусь больше. Прощайте, сегодня я улетаю навсегда. Прощайте. Прости. Да-да, я люблю тебя. Но моя вина, что ты этого не знал. Да и не важно. Оставь свой колпак. Мне он больше не нужен. И постарайся быть счастливым. Ведь я цветок ветер и ночная свежесть пойдет не на пользу. И постарайся Ой, быть счастливым. А то, кто же станет меня навещать? Ты ведь будешь далеко. Да не тебя ниже. Это невыносимо. Решил уйти, так уходи. Молодцы, оставайтесь. Давайте поаплодируем.